И Боня тоже говорит доброе утро. Да, Бонечка? Время у нас 7:33. И сегодня 9 августа. Четверг. И у нас холодно. Очень-очень холодно. Очень-очень холодно. 17 градусов. Ну, что-то очень холодно. Прям кошмар. Вот. Солнышко, правда, на улице еще не была. Потому что буду растапливать камин. Пойду туда. Кофе потом. Чайник поставила. Вот. И буду растапливать сейчас камин. Вчера топили. Так хорошо было. О, еще полежка какая-то там осталась. Не догорела. Вот. Так что растапливаю камин. Ну, вот все растопила. Теперь пойдет тепло. Уже тепло идет. И Бонечка он со мной. Вот у меня Бонечка со мной. Да, вот у меня. Вот. Я выхожу из комнаты, она тёп-тёп-тёп за мной сразу. Приходится брать лежанку и ее класть вот туда, на ее место. Да, понял? Да. Кстати, на улице теплее, чем в доме. А вчера было наоборот. Кстати, а сегодня солнышко уже. Выйду сейчас с Боней. То она уже просится. Сейчас еще одну полежку заброшу. О, хрюкает. Это я ее глажу, она вот так мурлычет. Я говорю, с кем поведешься, того и наберешься. Да, Бонь? А, Бонь? Ты, боже ты мой. Ты, господи. Вот. Сидеть-то хорошо. Я уже набегалась. С утра камин убирала, кошачьи лотки. Все это надо бежать на улицу, это не в доме. Вот, все это мыть. Вот. Вот так утром. Я говорю, поставила чайник. Потом себе... Я все обычно утро начинается с уборки кошачьих лотков, с прогулки Бонни. Ставлю чайник. Потом прихожу, пью кофе. А потом уже иду в душ. Ну, в основном так. Бывает, что кофе потом, после душа. В общем, когда как. Сегодня очень холодно было ночью. Вставала, включала калорифер. Сейчас у меня в комнате тепло. Вот так открыла, даже окошко там приоткрыла немножко. Потому что такой душно очень. Не люблю включать калориферы. Ненавижу я их. Но приходится. Потому что очень холодно. И так еще не выздоровела до конца. Все равно еще хрюкаю. Вот. Вот так. Хорошо так смотреть на огонь и просто молчать. Я уже в какой раз это говорю. Прям вот огонь какой-то вот не имеет свойства завораживания. Что-то такое мистическое. Начинаешь о чем-то думать, вспоминать. И так хорошо куда-то все улетает. Вот. Не хочу говорить по поводу предыдущих вот этих видео, там, где я говорила по поводу, как отпустить, да, эту тему. Даже не знаю, говорить, не говорить, в общем, на эту тему или нет. Просто хочу сказать немного, что я просила об одном, а развили тему просто до небес. Просто вот до такой степени развили. Спасибо всем девчонкам. Я потом открою ноут и скажу огромное спасибо всем. Вот. Просто многие не понимают. Просто многие не понимают. Сколько раз можно говорить, что канал у меня для общения, что канал мой мысли вслух, что я не собираюсь никого веселить, еще 1000 раз повторяю. И улыбаться через силу, как делают другие блогеры, я тоже не собираюсь. И льстить вам, вот что у меня так вот все хорошо, все прекрасно, да, а у самой кошки на душе скребут. Я этого тоже не делаю, я показываю то, что у меня есть.
Что вы думаете, я не улыбаюсь, не смеюсь, песни не пою? Все это делаю. Слушаю музыку, улыбаюсь, общаюсь. Но вот я общаюсь со своими детьми. Я сколько раз говорила, что детей я не показываю. Вот случайно, да, вот сейчас София. Здесь хочется просто запечатлить ее как можно больше. Вот ее вот такую маленькую. На следующий год она уже будет другая. Ребят так немножко снимаю. Мои дети, не внуки, дети, не хотят появляться в камере. У сына свой канал. Вот он там все, что хочет, делает. Здесь нет. Издревле, ну, не хочет человек. Также мои девчонки, дочка и невестка. Изредка они появляются. Мы разговариваем, мы беседуем, мы смеемся. У меня просто обыкновенно нормальная жизнь человека. Я не сижу же с утра до ночи и не реву, как многим кажется, что я сижу, прям здесь изливаю, стоит у меня ведро, и у меня там капают слезы. Вы что? У меня обыкновенная человеческая жизнь. Со всеми взлетами, падениями, со смехом и со слезьми, так, как у нормального человека. Просто на тему Игоря мне тяжело говорить. Поэтому, когда начинаю говорить о нем, я начинаю плакать. Ну вот так вот, тяжело. Тяжело. И не надо меня учить, там, посылать куда-то, кому-то. Там вообще пишут, я вас вылечу. Да какой-то маразм, а чем я больна? От чего меня надо лечить? Я нормальный, здоровый человек. И сильный человек. Не все так справляются, как справляюсь я. На мне семья. Я живу так же, как жила раньше, при Игоре. Я также ухаживаю за собой. Да, единственное, нет его рядом. Пустота, одиночество и грусть. Вот это да, тяжело. А как вы думали? Потерять любимого человека, когда он у вас умирает на глазах, и вы ничем помочь не можете, вы представляете, как это тяжело? Наверное, нет. Вы, наверное, просто ни разу не теряли вот так любимого человека, с которым, прожив 25 лет бок о бок, я никогда не слышала от него никогда грубого слова. И вот так в одночасье его потерять. Не так все просто. Значит, у вас никогда не было настоящей любви. Значит, у вас никогда не было настоящей потери. Не хотела говорить на эту тему, но просто разрывает мне изнутри все это сказать людям, которые не слышат меня. Я просто задала вопрос. Единственный вопрос. А это развили до такого, что мама не горюй. А вообще-то, знаете, это мой канал. Что хочу, то говорю. Что хочу, то показываю. Я показываю, опять-таки повторяюсь, мою жизнь. У меня жизнь без сценариев. Может, у каких-то блогеров идет сценарий, они показывают, что у них все прекрасно, хорошо, а на самом деле такая херня, извините. А я показываю так, как есть. Потому что канал мой, но не моих детей. Еще столько хочется сказать, донести до людей. Ой, это впустую, как воду ступит алчь. Вот честно, впустую. И только задала один вопрос. Как можно отпустить? Ладно. Всем удачи. Ну, а день продолжается. И надеюсь, что он будет у нас добрый и хороший. А я буду снимать свою жизнь такая, как она есть. Без фильтров. Такая, какая она есть. Это моя жизнь. Вот Иришка здесь посадила хост. Прямо здесь вот на углу дома. Так, потихонечку преображает она. Она молодец. А елочку, елочку, сосну воткнули. Закрыли, то есть бутылочкой. Чтобы не снесли ее, ребята. Жалко будет.
Так, ты, мадам, если ты сейчас уйдешь опять туда, я тебя точно на поводок посажу. Давно не гуляла на поводке? А то вчера ушла. Я еле-еле оттуда ее дозвалась, с того участка. Сегодня день такой у меня. Не знаю, первое, то есть обед вроде бы должно хватить, не готовить. А вот потом надо будет ехать в магазин. Сын сегодня дома. Вот. Надо ехать за продуктами, потому что... Да и, в общем-то, немного их надо. Скоро домой. Ну, какой комар. Это я тут. Ой, и слетел. Вода, вода, красота. Красота. Да я не знаю, зачем сын налил, потому что вода не успеет нагреться. Ночь холодная. Не знаю. Вот. Мне кажется, зря. Потому что вода... Ой, какая холодная. Очень холодная вода. Ой. Вот так. Ну, иди сюда. Кстати, небо голубое-голубое, ни единого облака. Ой, самолет летит. Так низко. Здесь, когда пролетает самолет, интернет вообще вырубает. Не работает. Ну, куда ты пошла? Ну, вот все перевернула. Бонь, ты слон Гоша. Я всегда ее так называю. Чудовище слон Гоша. Пойдем, слоник мой. Мы собираемся в магазин. Так у нас теперь прудик Иришка вчера облагородил вот немножко. Там, кстати, лягушка поселилась. Вон она, лягушечка. Вон она сидит. Ряска здесь выросла. Всякие паучки здесь ползают. Ну, в общем, здесь еще потом все Иришка сделает. Пока хоть так. Нет, такое голубое. Чего ты? Ой, мы едем. Ой, мы едем. Артюшка, только не подходите так близко к машине. Кстати, чувствуется приближение уже осени. Все уже такое желтенько становится. Деревья желтеют. Солнышко по-другому светит. Красиво как. Купили сегодня вот такую скатерть. Надоела я тут скатерть. Ой, из ткани вот эти салфетки. Народу много. Постоянно какой-то мусор, там крошки, в общем, и так далее. В общем, купили вот такую. И так хорошо. Вытер тряпочкой, и никаких проблем. А то ну что это? Вот. Вот так. Съездили. Еще, ну, мы покупали продукты. Потом купили вот такой большой арбуз. У него почти 12 кг. Вот такой большой. Вот сегодня готовлю. Уже, правда, времени много. Около 6 часов готовлю ужин. Здесь у меня овощи. Там у меня варится рис. В общем, будет рис с овощами, с фаршем. Вот, детишки очень любят. В общем, готовлю. Так что всем приятного аппетита, кто будет сейчас ужинать, обедать и так далее. Вот. Рис у меня уже доваривается. И здесь у меня тоже уже дотушиваются овощи. Вот такой будет у меня сегодня ужин. Только-только вот начала готовить. Что-то просто укаталась в машине. Здесь, кстати, на участке прохладнее, чем в городе.
В городе очень душно. Вот. Ребята сейчас у меня уехали на родник за водичкой. Мальчишки уехали, и Витюшка с Иришкой уехали. А я и Софийка с Светочкой мы дома. Вот. Вот такие дела. Вот опять сегодня купили собачки лекарства, дексаметазон и супрастин. Опять, в общем, ее кто-то кусил. И тут нашу соседскую собачку Нору. Вот. И у соседа, я когда показывала это кота, такой шикарный кот, похож чем-то на Сиама, на сиамского. Вот. Его змея укусила. Вон мои приехали с водичкой. Вот так. Вот, пока еще ты звала, соседку не дозвалась. В общем, надо еще будет сегодня идти укол делать ей. Вот, купили вот шприцы и лекарства. Вот. И супрастин. А то она там опять раздулась, только на другую сторону. Ну и как обещала ранее, хочу сказать всем огромное спасибо за комментарии. Это Лена Цапликова. Леночка, вообще вам огромное спасибо. Всегда зачитываюсь вашим комментариям. То есть это стихи. Каждый раз они новые. То, что радуете, очень радуете. Спасибо вам огромное. Ниночка Краснощек, Анелия Анита, Ирочка Алимовская. Ириш, тебе тоже огромное спасибо. Но мы с тобой так разговариваем, поговорим по душам. Я приеду с дачи, и мы с тобой поговорим. Спасибо тебе, мой добрый, душевный человек. Ты меня понимаешь от и до. Потому что сама через все это прошла, и ты чувствуешь меня. Так что спасибо тебе, Ириш, огромное тебе спасибо. Наташа Ростов, тоже, которая передает мне постоянно привет из берегов Дона. А Дон это, не скажу, что это моя малая родина, это родина моей мамы. Поэтому что-то такое близкое, родное всегда, когда слышу привет с берегов Дона, прям вот бегут мурашки по всему телу. Так приятно. Спасибо, Наташа, спасибо вам огромное. Спасибо. Инна. А вам, Инна, хочу пожелать в следующий раз быть более тактичнее в комментариях, потому что все, что вы мне написали, знаете, неприятно, очень неприятно. Не надо, вы не врач, вы не доктор, вы не психолог. Я не знаю, кто вы, но не надо ставить людям диагнозы. Я считаю, что это неверно. Так что единственная к вам просьба быть тактичней в комментариях. Ольга Иванова. Я ничего не стала отвечать, потому что я не знаю, что ответить. Я просто решила ответить здесь, как бы в видео, что она пишет, что мой муж был, то есть привязал меня к себе, и то есть я жила его интересами и его жизнью. Ну а как еще? Я была дома, я домохозяйка, и мы жили ради себя, ради детей. А разве это плохо? Вставать раньше мужа, сварить ему кофе, проводить его на работу. Разве это плохо? Я не понимаю. Да, не то, что я жила его жизнью, мы жили оба жизнью. Хорошая была жизнь, прекрасная жизнь. Вы пишете, вы живете 35 лет, а я знала Игоря больше 35 лет, но жили мы с ним 25. И то, что у вас тоже, вот вы боретесь с онкологией, у вашего мужа онкология, здоровье вашему мужу, а вам как можно больше сил. Потому что я понимаю, что это очень тяжело, очень тяжело. Вот.
Спасибо вам за комментарий, Ольга, спасибо вам огромное. Так что боритесь до конца. И спасибо вам огромное за пожелания. Майя Кицак. Маечка тоже 3 года назад потеряла мужа. Она до сих пор переживает, плачет и также держится на воспоминаниях. Это очень тяжело. Тот, кто пережил все это, он понимает меня. А кто-то не понимает о том, о ком я говорила выше. Вы, наверное, еще очень молоды, и вы не понимаете, что это такое. Очень-очень обидели, страшно обидели. То, что я знаю прекрасно, что вы старый подписчик, но так вести себя, это некорректно, не тактично. Ладно. Валюшка Кочур, Валечка, тебе спасибо. И огромный тебе привет. Спасибо, моя хорошая. Ирина Аксенова, Ирочка. Ой, и вам всего-всего наилучшего. Да. Ирочка Воробьева, Татьяна Чехлыстова, Леночка Кручанова, Женечка Кузьминова, Марина Понякина, вроде так, Наталья Биткоин, Кока-Кола, Надя Трусова, Наташенька Алексеева, Наташенька, тебе тоже сил, как можно больше. Да. Светочка Зубкова. Ну, все уже здесь еще пошло повторение. Так что всем, девчонки, огромное вам спасибо. Просто огромное спасибо. Я закрываю тему Игоря. Он, конечно, будет где-то говорится, но так уже навряд ли. Я не хочу, хватит. Очень тяжело. Сколько это будет длиться? Может, еще год, может, 2, кто его знает. Время покажет. А мы продолжаем жить, девчонки. Жизнь прекрасная, удивительная. Мы сильные, мы справимся. Я говорю о тех, кто потерял своих любимых. Все будет у нас хорошо. Мы живем. И всем говорю добрый вечер. И на этом я закрываю этот влог. Вот такой он сегодня был день. Один день из моей жизни. Хороший, плохой, но он мой. И хочу всем пожелать добра, любви, удачи во всем. Будь добрее. Будьте добрее друг к другу. Любите друг друга. Потому что завтра, может быть, не быть того, что сегодня было у вас. Так что всем до встречи и пока. Пока-пока.